Старовне князь! Что приуныл ты, гость мой? Что ты так призадумался? Аль сети порвались, аль ястребы не злы, и с лету птицу не сбивают! Восемь моих! И сеть крепка, и ястребы надежны, да сок домой неволе не явется. Все пленником себя ты здесь считаешь, но разве ты живешь, как пленный, а не гостем мой? Ты ранен в битве при Каяле и взят с дружиной в тех, не отдан на поруки, а у меня ты гость, тебе почет. Сознайся, разве пленники так живут? Так ли? Не пленник мой, ты вече гость у меня, дорогой. Мой друг, верь мне, ты, князь, мне полюбился. За отвагу твою, да за удаль в бою, я уважаю тебя, князь. Ты люб мне мил, всегда знай, да я не враг тебе здесь, а хозяйня твой, ты мне гость дорогой, так поведай же мне, чем же худо тебе. Ты скажи мне. Хочешь, возьми коня любого, возьми любой шатер, возьми булат заветный, меч дедов, немало вражей крови, мечом я этим пролил, не раз в боях кровавых. Все хамо
здесь подвластна. Я красою для всех был давно. Я храбр, я смел, страха я не знаю. Все боятся меня, все трепещет кругом, но ты меня не боялся, пощады не просил, князь. Ах, не врагом быть твоим, а союзником верным, а другом надежным, а братом твоим не хотелось быть. И поверь мне. Хочешь ты пленницу, с моря дальнего учагу невольницу из-за Каспия? Если хочешь, скажи только слово мне, я тебе подарю. У меня есть красавицы чудные, косы, как змеи, на плечи спускаются, очи черные влагой подернуты, нежно и страстно глядят из-под темных бровей. Что ж молчишь ты? Если хочешь любовь,